ладно, пусть за полцены ее продать там за 2 Фига себе. О, ё-моё. ох твою мать, ничего себе. Ох ты, нифига авария. Снято у нас на видео. Бац. Твою мать. Нихуя. Сука. Гандон, блядь. Значит, по много вопросов, по вопросам, касающимся Ёб твою мать. Да, авария. Ёбана в рот! Ты чё, блядь, а нахуй? Держись. Удивился Николай, глядя на пустые руки Угрюмов. Где пакет? Ёбаный идиот, блядь! Это пиздец, нахуй! Налево? Так, по-моему, налево, если не ошибаюсь. Началось. Ебать! Нихуя себе! Блядь, ёбаный в рот. Алло. Привет. Ты едешь или чё?
настроить замес. Зачем мы ее так долго? О, нихера! Блядь! Какой урод, а! Не ори ты! Ёбаный в рот, блядь. Одна снизу, другая сверху. А тут только одна перина есть? Пиздец. Блять! Что, блядь, и стоит, и тупит, блядь, ну тупит он первый раз.